пушки не отстреливают. У нас как десятерых были. Еще, глянь. Блядь, я что, не заснял нихуя? Я снимаю. Откуда они все повылазили? Посмотри, сколько их много. Это точно российские? Блядь, я нихуя не заснял, ты представляешь? Да я снимаю, успокойся. Так посмотри, сколько их, откуда они. Блин, я приблизила на всю. Пипец. Все?